Сколько жен каждую ночь страдает от храпа? Но давайте будем откровенны, не только жены страдают от храпа мужей, но и мужья часто становятся жертвами женского храпа. Неоднократно было доказано, что храп негативно влияет на супружеские отношения, вызывая раздраженность к партнеру. Возникает храп из-за вибрации мягкого неба. В большинстве случаев это связано с затруднительным дыханием через нос. Чаще всего человек храпит, когда спит на спине, но есть и исключения. Максимально зафиксированная громкость храпа достигала 69 дБ. Чтобы было с чем сравнить, сила громкости пневматической дрели достигает 75 дБ. Можно ли вылечить храп? Некоторые говорят, что да. На таможне ежегодно забирают нелегальные методы лечения храпа, но, как говорят сами таможенники, ни один из них не работает. Официально медики вылечивают храп в том случае, если проблема заключалась в поломанной переносице, которая затрудняла дыхание, и в лишнем весе, что создает на сердце повышенную нагрузку. Если вы живете один и вам не у кого спросить, имеется ли у вас храп, воспользуйтесь диктофоном. Обязательно поделись этим видео с друзьями и подпишись на канал. Пока.